Украинская народная сказка «Кошелечек». Жили себе муж и жена. И была у них пара валов, а у соседей повозка. Вот как подойдет, бывало, воскресенье или праздник какой, то и берет себе кто-нибудь из них валов и повозку и едут в церковь или в гости, а на следующее воскресенье другой. Так между собой и делились. Вот раз баба и говорит старику, чьи волы были: «Отведи валов на базар и продай, а мы себе купим лошадей и повозку. Будем сами по воскресеньям в церковь и к родичам ездить». Да и то сказать, ведь сосед свою повозку не кормит, а нам приходится кормить. Накинул старик веревку валам на рога и повел. Ведет по дороге, догоняет его человек на коне. «Здорово!» «Здорово! А куда ты валов ведешь?» «Продавать». «Променяй мне валов на коня». «Давай». Поменял он валов на коня, едет на коне, а тут навстречу ему человек на ярмарку корову ведет. «Здорово!» «Здорово! А куда это ты едешь?» «Вел я на ярмарку валов продавать, да на коня променял». «Променяй мне коня на корову». «Давай». Поменялись. Ведет он корову, а тут человек свинью гонит. «Здорово!» «Здорово! А куда это ты корову ведешь?» «Довел я на ярмарку валов, да на коня променял, а коня на корову». «Поменяй мне корову на свинью». «Давай». Гонит он свинью, а тут человек ведет овцу. Расспросили друг друга: «Променяй свинью на овцу». «Давай». Гонит уже дед овцу, а тут человек несет продавать гуся. Расспросили друг друга: «Променяй овцу на гусыню». «Давай». Прошел дед немного с гусыней, несет человек петуха. Разговорились: «Променяй гусыню на петуха». «Давай». Несет дед петуха, а тут нашел человек на дороге пустой кошелечек, разговорились: «Вот нашел я кошелечек, променяй петуха на кошелечек». «Давай». Спрятал дед кошелечек, идет себе на ярмарку. Подходит к городу, надо переезжать реку на пароме, а ему за переезд заплатить нечем. Перевозчики ему говорят: «Дашь хоть этот кошелечек, то перевезем». Отдал он. А стоял там чумацкий обоз. Как узнали у него чумаки, за что он выменял кошелечек, стали над ним смеяться. «Что тебе, — говорят, — Жинка за это сделает?» «Да ничего, скажет: слава Богу, хоть сам живой воротился». Вот и побились они об заклад. Коли скажет жена так, отдадут ему чумаки все 12 груженных вазов, да еще с батагами в придачу. Выбрали одного из обоза и послали к его старухе. Вот приходит он: «Здравствуйте, а ты про своего старика слыхала?» «Нет, не слыхала». «Да он валов на коня променял». «Вот хорошо. Валы недорого стоят, как-нибудь и соберемся купить». «Да и коня променял на корову». «Это еще лучше, будет у нас молоко». «Да и корову на свинью променял». «И то хорошо, будут у нас поросяточки. А то как заговенье или разговляться, все покупать приходится». «Да и свинью на овцу променял». «И то хорошо, будут у нас ягняточки, да шерсточка, будет мне что в спасовку прясть. Да и овцу променял на гусыню.
И то хорошо. Будут у нас крашенки и перья. Да и гусыню на петуха променял. О, это же лучше. Будет петушок по утрам петь, нас на работу будить. Да и петуха на кошелек променял. И это хорошо. Как кто что заработает, он, или я, или дети, в кошелек складывать будем. Да он и кошелек-то за перевоз отдал. Ну что ж, слава Богу, хоть сам живой воротился. Вот чумакам и нечего делать. Отдали они ему 12 своих обозов.